Добро пожаловать на канал Народные Советы. Сегодня я хочу поговорить о таком растении, как кунжут. Рецепты по использованию кунжута в качестве лекарственного средства пришли из Китая и арабских стран. При сухом кашле на 200 мл кипятка кладут 1,5 чайных ложки семян кунжута и 1 чайную ложку сахара. Через 15 минут выпивают этот горячий чай. Повторяют вечером перед сном 7 дней подряд. Рецепт номер 2 – это универсальная смесь, помогающая при множестве заболеваний. Зернышки кунжута слегка обжаривают на сухой сковороде. Огонь лучше убавить после того, как она раскалится. И постоянно помешивают, не допуская подгорания. После остывания превращают их в порошок, измельчая в кофемолке или растирая. Морскую соль также прогревают на сковородке до легкого пожелтения и перемалывают. После чего смешивают на 5 столовых ложек кунжута 1 столовую ложку морской соли. Хранят в плотно закрытой стеклянной банке и щедро посыпают ароматным порошком всю пищу вместо соли и приправ. В зернах почти полный набор витаминов. В морской соли 60 минералов и микроэлементов. То есть все, что необходимо среднестатистическому человеку для профилактики серьезных недугов и почти все, что нужно больным для выздоровления. А теперь более подробно о том, что дает такая смесь организму. Первое. Очищение желудочно-кишечного тракта и крови, основанное на свойствах кунжута связывать и выводить токсины. Чистый кишечник – это чистая красивая кожа. Второе. Восстановление нормального минерального обмена, вследствие чего перестают ломаться ногти, выпадать волосы и крошиться зубы. Третье. Активизирует капиллярное кровообращение вплоть до улучшения зрения и слуха. Четвертое. Детям любого возраста хороший рост и развитие. Пятое. Людям старше 50 быстрое срастание костей. Китайский рецепт от шума в ушах, который сопровождается головокружениями. 3 стакана воды. 60 грамм семян кунжута, 60 грамм ягод белой шелковицы, 30 грамм риса. Сварить до готовности риса и съесть в 3 приема. Еще один китайский рецепт при фурункулах, гнойных ранах и воспалениях. Сжечь высушенные стебельки, хвостики дыни, замесить золу на кунжутном масле. Лечебную пасту накладывают, меняя 2 раза в день. Следующий рецепт от глухоты. Смешать порошок имбиря и кунжутное масло поровну и втирать вокруг ушей спереди и сзади в височной области для улучшения капиллярного кровообращения. Рецепт целебного бальзама для ног. 100 грамм оливкового масла, 40 грамм кунжутного масла, 10 грамм аптечного масляного раствора витамина А. Используется для массажа, помогает при начальных признаках нарушения кровообращения, когда ноги постоянно мерзнут или немеют. Убирает отеки, лечит расширенные капилляры и просто делает кожу шелковистой, гладкой, красивой. Но чаще всего эту масляную смесь втирают круговыми винчивающими движениями большого пальца в точки, соответствующие проекциям внутренних органов на стопах, по 3-5 минут на каждую зону, предварительно сделав теплую ванночку с содой для ног. Тут и лечение, и общее оздоровление, и профилактика натоптышей, пяточных шпор, поперечного плоскостопия и прочих напастей. Если это видео было полезно для вас, пожалуйста, поставьте лайк и подписывайтесь на канал.